Всем привет и добро пожаловать на мой канал. Недавно моя подписчица спросила, сами ли мы делали камин. И я подумала, что скоро Новый год, а камин является также главным атрибутом этого чудесного праздника. Идея о камине у меня появилась давно. Перед тем, как покупать квартиру, мы мечтали о доме. И я мужу говорила, что в доме должен быть обязательно камин. Но дом мы так и не купили. Но идея о камине меня не покинула. И год назад у нас появился вот этот чудесный камин. Конечно же, я ходила по магазинам и присматривалась к каминам, но цены там далеко не бюджетные. И я решила, что, как всегда, мы сделаем камин своими руками. В интернете я искала картинки, какой камин бы нам подошел. И я начала планировать, какие детали нам нужно купить для того, чтобы создать камин. Камин я хотела делать с пилястрами, но по цене тоже выходило не совсем бюджетно. И в очередной раз, когда я бродила по Леруа Мерлен, я набрела на декоративную накладку. И подумала, вот это мне и подойдет. Конечно же, сборку камина я вам не смогу показать, так как в то время я еще не снимала. И у меня остались и несколько фотографий камина и чертежи. По ним я вам и буду объяснять. Надеюсь, будет все понятно. Если вы тоже мечтаете о камине, оставайтесь со мной, и я вам расскажу, насколько это было бюджетно или дорого, сложно или просто сделать такой камин своими руками. Что ж, не будем тянуть, поехали! Для создания нашего камина нам понадобятся бруски. Много брусков, их должно быть более 9 метров. У нас были бруски 4 на 4 сантиметра. Они есть двух видов. Есть 2 метра и 3 метра. Смотрите, выбирайте сами, какие вам удобно для транспортировки. По цене они выходят примерно одинаково. Также ступень 30 на метр. Фанера 4 миллиметра. Это будет у нас каркас. Для декорирования нам понадобится рейка строганная 2 на 4 сантиметра, 1 штука. Раскладка фигурная 3 штуки. Плинтус напольный 1 штука и плинтус потолочный тоже 1 штука. Ну и конечно же саморезы, краска, клей, стусла. Без него не сможете выпилить угол 45 градусов. Краску постарайтесь брать хорошую. Мне понравилась вот такая вот фирма. Очень надежная краска, хорошо наносится и хорошо держится. Начинаем нашу сборку со столбов. Их должно быть 8 штук по 90 сантиметров. Собираем сначала столбы, прикручиваем к ним ступени. Столбы к ступеням мы прикручивали на уголки. Затем, когда собраны ступени, столбы, прикрепляем ножки. Ножек у нас 6 штук, чтобы конструкция была более надежная. Ножки мы прикручивали на двойные шурупы. Затем уже делаем вот эти перекладины спереди и сзади. Эти перекладины у нас будут по 52 сантиметра. Не отметила здесь 52 сантиметра. 52 сантиметра будут наши перекладины. То есть под очаг у нас будет место 61,5 это высоту, 52 это ширина от столба до столба и 25,5 это глубина. Тоже не отметила, чуть позже отмечу. Полностью этот рисунок с размерами я оставлю в описании, чтобы вы могли скачать и делать по размерам. То есть, когда наш каркас собран, прикручиваем фанеру. Всю фанеру мы распилили в Леруа Мерлен. Сначала боковые части прикручиваем, внутренние части стенки вверх, а затем уже делаем накладку. Накладку мы вырезали квадратную в Леруа Мерлен, а дома уже сами выпиливали по размерам под очаг отверстия. Давайте пройдем с вами по размерам, чтобы было понятно.
То есть столбы наши 90 сантиметров. Полностью вся конструкция, высота камина 108 сантиметров. 10 сантиметров у нас ножки, лестница толщиной 4 сантиметра, ступени, простите. Полностью ширина камина у нас метр, так как ступень у нас шириной метр. И глубина камина 30 сантиметров по ступени. Как я говорила уже про очаг, у нас он будет 61,5 это высота, 52 это ширина и глубина 25,5. Я делала эти размеры под очаг, который мне понравился в Леруа Мерлен, чтобы в будущем его можно было купить и спокойно вставить, чтобы он подходил к нам по размерам. Очаг в Леруа Мерлен, который мне понравился, ширина у него была 50 сантиметров 3 миллиметра, высота 60 сантиметров 7 миллиметров и глубина 24 сантиметра. То есть здесь немножко у нас оставляем зазоры, если будем вставлять очаг сзади, чтобы он не грелся и воздух циркулировал. Когда мы прикрутим фанеру, то есть вот здесь у нас со всех сторон должно остаться по 5 сантиметров, края по 5 сантиметров. Вот эта часть у нас остается 28,5 сантиметров. Столбы располагаем на расстоянии 89 сантиметров. Когда прикрутится фанера, у нас по сантиметру, по полсантиметра добавится с каждой стороны, получится 90. И тем самым вот здесь останется по 5 сантиметров по краям. Мы старались саморезы углубить фанеру, чтобы затем можно отверстия эти было зашпаклевать. Затем начинаем обклеивать декором наш камин. Приклеиваем плинтус. То есть плинтус я вымеряла прямо на месте. Прикладывала плинтус и прямо на нем отмечала вот в этих местах, где должен быть спил. Потом отпиливали по 45 градусов. Здесь то же самое, прикладывали, угол под 45 градусов выпиливали. Верхний плинтус у нас из пенопласта. Я его отрезала канцелярским ножом. Также прикладывала и вот в этих местах прям отмечала угол, затем отрезала. Декоративные накладки делаем ровно посередине, чтобы вот в этих местах оставалось одинаковое расстояние. По краям, снизу, сверху. И также, что примерно здесь сверху, снизу, по краям. Примерно одинаковое расстояние. Надеюсь, я ничего не забыла, про все вам рассказала. Если будут вопросы, спрашивайте. И, как я уже сказала, прикреплю внизу в описаниях шаблон с размерами, чтобы вам было проще. Вот так проходила наша сборка. Фотографий у меня всего лишь пару штук, но хотя бы так. Это мои первые зарисовки камина. И вот такой результат, который у нас получился. То есть, видите, вот здесь у меня были неровности. Я их замазала как могла. Шпаклевка, это в глаза так не бросается. На камере, конечно, это видно, но в глаза это не бросается. Вот эта часть фанеры должна полностью закрыть все боковушки. А здесь то же самое. То есть внутренние части. Делаем сначала внутренние части вверх. Здесь, видите, у нас как фанера неровно отпилена.
Здесь я пыталась замазать шпаклевкой, но не до конца у меня все получилось выровнять. В глаза это тоже не бросается. На камере, конечно, это хорошо видно. Декор делаем посередине относительно, чтобы в глаза это сильно не бросалось, какие-то неровности. Вот здесь, если что-то получаются, какие-то отверстия, все тоже шпаклевкой замазываем. И как видите, ничего особо не видно. Вот это декоративная накладка. То есть это обычный брусок. На камере все так мелкие недочеты видны. То есть его тоже пилим под 45 градусов. И друг к другу присоединяем. Эту декоративную накладку я клеила тоже на клей. И между собой их тоже проклеиваем. Красила я другой краской. Я вам говорила про другую краску. Та краска хорошая. Мы красили ей кровать. А здесь краска мне совершенно не нравится. Выглядит она как побелка. Я уже ее и лаком пыталась перекрыть. Все равно эффекта такого хорошего нету от нее. То есть плинтус тоже вот в этом месте 45 градусов отпиливаем, соединяем в этом месте и приклеиваем. Здесь тоже шпаклевкой замазываем все неровности и закрашиваем. Вот видите, уже где-то подшоркалось мои дровишки, укутанные гирляндой, нитью. Ну, вот так вот выглядит наш камин. Еще хотела вам сказать вот про торец ступеней. Изначально он шероховатый. Я его не стала зашкуривать, потому что этого ушло очень много времени на это. То есть и это нужно зашкуривать специальной шлейф-машиной. Вручную это бесполезно. Я просто зашпаклевала шпаклевкой. Когда она высохла, все оттерла. Здесь уже какие-то косячки появились мелкие. Сегодня я поделилась с вами созданием нашего камина. Надеюсь, то, что я рассказывала, было понятно. Я очень старалась ничего не упустить. Надеюсь, вам понравилось мое видео и было полезным. Если это так, ставьте пальчик вверх и подписывайтесь на мой канал. Ну а дальше я продолжу снимать про новогодний декор. Да, я совсем забыла рассказать вам, в какую сумму вылился нам наш камин. И сложно было это или просто. На самом деле создавать такой камин несложно. А сумма на самом деле очень бюджетная. Около 3500 нам обошелся наш прекрасный камин. Так что все берите в свои руки, и в вашем доме тоже появится камин вашей мечты. Ну а я со всеми прощаюсь, увидимся в следующем видео. Всем пока-пока!